Илюха на прииска. Твоя Рылка на Илюху не походила. Кузька-то давно возле золота.
тут околачивался, свое слышу я. Дескать, попадет ли штука хорошая, а унести-то ее сумею. И верно, насчет того, чтобы чужое в свой карман прибрать, двоежилком остатку. Шибко он завидовал Илюхе-то. Тот ведь парень-то ядреный да могутный, крутой да веселый, и работа у него проворно шла. Где такому равняться-то, когда у него ни силы, ни охоты, и на уме вовсе другое? Только Кузька про это по-своему понимал. Видно, знает Илюша какую-то словенку. Тот-то он и удачлив, по работе ему остатка нет. Только Илюха тебе про перышки сказал, Кузька и свое смекнул. Вот она, Илюшкина словинка. Что сидим?